В июле 2014 года всех воспитанников Харцистского детского приюта вывезли за пределы зоны конфликта на востоке Украины. Приют опустел, но сейчас, спустя год, здесь снова нет свободных мест. Понимаете, до войны мы могли то детей распределять куда-то, как это было уверенно, за завтрашним днем хотя бы. А сейчас этой уверенности нет. В этот и другие детские дома Донецкой области продолжают поступать дети. Это дети всех возрастов. Из трудных семей, дети-отказники, дети войны. Они рисуют танки и самолеты, бегут к окнам, когда по дороге громыхают мимо колонны военной техники и ждут, когда их придет проведать мама, папа или бабушка. Позвонили маме, мама объяснила, что денежных средств у нее на проезд в город Макеевка нет, и поэтому пока она за ней приехать не может. Поэтому временно помещаем сюда в приют, чтобы девочка хотя бы пару дней пожила здесь. Работники приюта говорят, что в рационе детей не хватает овощей, фруктов. Снабжение продуктами нерегулярное. В основном выживают за счет гуманитарной помощи да, есть, макаронные изделия есть. А вот именно овощей, молочные, рыбные консервы, мясного мы не У нас нет тех продуктов, которые должны быть. Усыновление – единственный шанс для таких детей. С тех пор, как Донецкая область превратилась в зону конфликта, этот шанс практически равен нулю. Петр Шаломовский. Настоящее время.